Привет всем! Меня зовут Женя, я участник конкурса «Мистер и миссис 2016 Сейчас немного о себе. Трудолюбие – это моя отличительная черта с детства. С детства я привык трудиться, трудиться и еще раз трудиться. От начала и до конца. А ты что не направь? Я видео снимаю. Какое видео может быть? Иди, он на выгоняет. Но когда я узнал о конкурсе талантов, я сразу подумал, что я такого умею. Наверное, я спою. мужчина в самом кроку, не бьет и теку, и на боку. Ну вы понимаете, эта идея умерла так и не родившись. Думаем дальше. Танец. наличие талантов это не главное главное как говорится это три вещи первое посадить сына так. дерево готово Дом. Да, Жень, построить дом тебе второе, что надо для мужика. Ну и, конечно же, третье – это вырастить сына. Что и ты даже, чтобы журавль в руках, как лима от наших иметь датюрку и сырок 30 примерно И быть и просто отца быть в Но это все мало чем поможет мне выиграть этот конкурс Поэтому это не столько на удачно